Расскажем вам про секцию, ее возможные вариации. Только наш стриптил, чудо инженерии, и никакой магии в поле. Давайте посмотрим, что же выросло после работы нашего э, стриптила-агриата вместе с ним. Друзья, всем привет! С вами снова команда компании Аверсагра, с вами Евгений Николаевич. Сегодня мы про стриптил. Не просто про стриптил, расскажем вам про секцию, ее возможные вариации, возможные вариации самого целого стриптил-агрегата. И также еще мы ранее снимали наш стриптил в паре с УПС. -кой. Поснимали его работу в поле, а в этом видео покажем вам, что там выросло после нашего стриптила в паре с УПС. -кой. Наша компания Аверсагра имеет большой опыт в производстве сельхозтехники. По стриптилам мы очень гибкие в производстве, это наша фишка. Поэтому мы предлагаем как просто стриптил секцию в продажу так целые готовые агрегаты на 4 6 8 секций с емкостью для сухих удобрений также на переднюю навеску на трактор можно установить бочку, туда заливать касс и также с вносить жидкие удобрения. Кстати, переднюю навеску на трактор э, мы тоже изготавливаем там ножом от 2 до 4,5 тонн на любые трактора. Не забывайте подписываться на наш канал, ставить лайки под нашими видео и писать обязательно комментарии. Оценивайте то, что мы делаем. Нам это очень важно. Очень важно, мы читаем каждый ваш комментарий. Пишите свои предложения. Кто работает по стриптигу технологии, также отписывайтесь, э, довольны ли вы данной технологией. Или недовольны, увидели вы разницу в урожайности или нет? Кто с чем совмещает э, стриптил? Возможно, кто-то работает в паре с турбокультиватором. Э, пишите обязательно, давайте смотреть. Сейчас э, предлагаю под, более подробно рассмотреть э, стриптил-секцию нашу. Какие могут быть ее вариации. И посмотрим, что же выросло э, на полях у нашего постоянного клиента, у которого работает наш стриптил. Данная секция выполнена полностью по спецзаказу нашего постоянного клиента. Сейчас расскажу, что там и что, можно, что мы можем еще вам предложить, как вариант. Смотрите, э, разрезной диск. Разрезной диск здесь стоит цельный, с металла «Хардакс» высокопрочный состойкий металл hardax Он может быть цельный, как здесь, также э, в виде ромашки. Опорные колеса полностью металлические, но, опять же, это спецзаказ. Можем ставить еще как вариант э, с резиновым бандажом. Сделали регулировку глубины работы секции. То есть, поднимая, опуская... Э, опорное колеса мы можем регулировать в принципе всю секцию а также э, регулируется глубина работы разрезного э, диска э, помимо этого помимо этого тут еще внутри есть возможности настройки регулировки э, разрезного диска три положения э, пружины отвечают за копирование секции рельефа это пружинные нажатия. Здесь также сделали несколько вариантов регулировок степени жесткости пружин. Вот они выполнены. То есть вытащили палец, подвинули. Вот крайние положения есть. И вот места для регулировки. Очистители ряда конкретно здесь по спецзаказу стоят в форме акульевого зуба. Толщина диска 10 мм. Здесь стоят подшипники закрытого типа НСК необслуживаемые их обслуживать не надо. По желанию можем поставить классическую звездочку, либо же, допустим, кули и зуб только еще с бандажом. Есть возможность регулировки э, глубины работы самих очистителей, то есть либо они идут только по верху и разгортают только э, остатки э, поживне, по, и разгортают только поживные остатки либо же по необходимости их можно еще дополнительно заглубить. Анкер, который мы ставим на наш стриптил, выполнен из хардокса, это высокопрочный, износостойкий металл. Глубина работы этого анкера регулируется на глубину до 30 сантиметров. Здесь есть несколько вариантов регулировки по глубине. Также сделали трубки под внесение жидких и сухих удобрений можно их по высоте также регулировать то есть если у вас там агроном говорит надо закладывать какие-то удобрения на такую то глубину мы эту возможность тут предусмотрели а еще по анкеру по анкеру чтобы анкер не уходил назад его держит вот эта пружина на растяжение, жесткость этой пружины регулируется вот этой вот простой системой. Если ваш анкер наезжает на препятствие, он уходит немного назад, обходит препятствие и вот эта пружина возвращает его обратно. Ширина колеи регулируется вот этими турбодисками. Как вариант, сюда можно поставить классические, как на стриптилоагрегатах, агрегатах, э, рома, ну, по типу ромашки, полусферы, такие диски. Э, у нас клиент против, в принципе, такого, потому что считает, что они хоть не, небольшую, но плужную подошву за собой оставляют, а турбодиски нет. Э, поставили здесь 13-волновые диски, можно 8-волновые э, поставить, как вариант: ширина колеи регулируется путем. Мы попускаем вот эти два болта, вот подвигаем вот этот кронштейн, затягиваем два болта с одной стороны, с другой стороны вот так вот выставляется ширина. Также угол атаки турбодиска э, регулируется. Мы предусмотрели этот факт, то есть кому там больше нагорнуть надо, кому меньше. Э, отпустили гайку, подвинули вперед, назад, затянули гайку. В одну сторону диск регулируется 6 градусов, и в другую сторону 6 градусов. Итого, вариант плюс-минус 6 градусов. Итого 12. Чтобы ваши турбодиски э, копировали рельеф почвы, правильно выполняли всю свою работу, здесь стоят на один турбодиск одна пружина. Две вот этих пружины за это отвечают. Жесткость их также регулируется довольно-таки просто. Мы либо затягиваем, либо попускаем вот эту гайку. На, вот эту сек... на часть вот этой секции, где прикатывающий каток присутствует пружина. И система регулировок его можно поднять, опустить. Также э по прикатывающим каткам, э тут по спецзаказу, такой прикатывающий каток мы можем делать разные формы, э разные типы прикатывающих катков. Давайте посмотрим, что же выросло после работы нашего э, стриптилагриата вместе с селкой Только наш стриптил, чудо инженерии, и никакой магии в поле. Поснимаем, что взошло. В хозяйство, Полтавская область. Напомним, кто не знает, человек работает по технологии стриптил вместе с нашим вертитил-агрегатом. В общем, сейчас поснимаем то, что выросло, покажу. Посев грузы был в районе 10 мая, сегодня 24-23, сегодня 23 июня. Посмотрим, что выросло Учитывая вот, особенности погоды в этом году а, Давайте смотреть Вот, вот кукурузка вот, Поле Сеяла Сеялка УПС Проходил э, стриптил, Вносил два вида удобрений КАС э, и минеральные удобрения Вот считаем Раз, два 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 листок на кукурузе вылазит. Вот видите, как видите, постребил технологии. Вот первый год вот посеял Человек начинает. Говорит, что у него на, на его селке кинза стоят наши чикентрекеры, опорные колеса. Хотя я говорил в видео, что он еще прикатывающих хочет ставить что он видит из-за того что там резиновый бандаж на прикатывающем колесе на сеялке получилось что когда селка шва прикатала получилась гладкая поверхность поверхность получилась и потом когда пошли сильные дожди вот так вот сильно замулило это все дело фермер считает что вот если бы стояли прикатывающие чикен трекеры гладко естественно так не было там особенность формы колеса сделал бы такие небольшие бугорки и когда шел бы дождь, получается земля лучше бы влагу впитывала, то есть была бы не гладкая поверхность, а вот такая чуть бугристая лучше бы впитывала влагу, то есть вот даже вот такая вот. Еще один плюс копилку чикентрекеров вместо обычных резиновых прикатывающих. Это у нас кукуруза. В том видео я вам показывал, что Посеял кукурузу, стриптил, и э, мы снимали его в работе, как он сеет подсолнух. Сейчас покажу э, вам еще подсолнух. Вот, собственно, подсолнух, тоже пострептил посеянный. Вон видно красивые рядки, пожневные остатки. Тоже в паре работал с перед э, тем, как зашел сюда стриптил. Вертитил здесь работал в поле. После того, как прошел стриптил, внес два вида удобрений, минеральные, жидкие, посеял семочку, обработали до всходовым гербицидом. Так как вы знаете, стриптил делает вот такие вот, вот такие вот бугорки. Вот видно каналка да? Сразу после того, как внесли гербицид, пошел большой дождь. фермер говорит, что гербицид Весь э, ушел в эти канавки, где, собственно, посеяно подсолнух. И теперь вот такая вот проблема, с которой надо бороться. Ну, это, конечно, не проблема. Ир стриптила – это больше вопрос к тому, как не вовремя пошел дождь после того, как внесли непредсказуемо. Эта весна, конечно, очень интересна. Кому э, вред наносит, кому нет. Кому наоборот, кто умеет со стихией работать. Вот такой вот подсолнух. То есть, как видите, стриптил работает, обрабатывает, вносит удобрения. Селка, УПС, когда возможно тут еще вопросы к равномерности всходов. Но я думаю, что еще вопросом селки мы тоже займемся. Будет здесь селка нашего производства. Покажем. Уже тогда сможем говорить о равномерности посева, о равномерности всходов. А сейчас мы просто имеем то, что имеем.